Күндү көрөчүлөр бит баргытын келбет саңа жылынан агырдылыбыт биге подкаст потенциалады подкаст плана итоги 2023 года дем бол. Манна биге ыртавыт самый еще кинени, самый еще онюну и так далее, и так далее. Ол бы все кухан малиновый, это то тема. Золотая малина. Да, золотой малиновый дахпыт, он, кстати, он битегер. Если под конец самый кухан тугавляет так потом. Ахлы малина не хамар. Дед. Күндү көрөчүлөр билсең кейін Макси билет, он у нас начинающий Макси. Тоодетерге мен кенебиттен кине алыр. Ян Венли. Понятно. Янка. Это шутка, я понял. Кине бүгүн бастыгытын келе подкаст бите. Самый трезвый, самый идёт. Кыржас. Константин Большаков. Бүгүн была косплей Джона Уика. Михаил, биге аспыттаңы утер подкаст бітірки. Бүгін подкаст қолчу батын. Давайте поддержкалам, береха лайкты тұрорын. Оны бүгін саңал олчиспыт. Макс, чугас самый доғыр бұд. Макс кончающий ден, то одетір кене. Замыкающий день. Ты начинающий Макс, он кончающий Макс. Кадры? Это мешка. Так, сағалатывыт, короче. Номинаммыт, беха Оскар курдук сиплен хағаланар. Первая номинация. Игра года. У меня фильм Хангер термина. Фильм Хангер это survivor horror, погамейкер гонгалот. Final Fantasy Да. Балыркы Final Fantasy, ол курдук, короче. Сейчас же это чат. И у него, благодаря ей, я вышел, типа, из игровой импотенции, прикинь. Это меня бросило. Baldur's Gate 3. Потому что дигнях эмоция кинере. Беребите? Бухлыка меха. Игра веселая, кроме Астариона говно. Ой, простите. Не, Астрен заебись, ты чё? Hunt Showdown. Именно прям начал затруднить именно в этом году. Я же Overwatch играю, Overwatcher. Apex. Апексер. Hunt Showdown именно какой-то свежий глоток. Не похоже на другие. У меня игра года Alan Wake 2. После первого Alan Wake я пиздец ждал продолжения. Я ради этой игры купил SSD-шник. SSD. Установил туда только, блядь, Alan Wake. И чисто вот за неделю, бля, он и жестко сидел и задротил. Вот что я сыграл, и мне жестко понравилось, это был отпуск в Радиотом Хайен, PlayStation 5 Лосаммен, God of War Ragnarok Анята. Остальное. И вот в этом году сыграл и жестко кайфанул. Игра года это Atomic Heart, наверное. Ну, игра, блядь, я не знаю, там геймплей хороший, сюжет нормальный. Он явно из-за близняшек играл. Лучший фильм года нем болар. Лучший фильм меха Убийца Волла. Дэвид Финчер кене. Убийца Фассбендер у них. Да, прикольный фильм. Ебать, это же экранизация Хитмана. Шедевр. Заебись кино. Убийца. Да, просто убийца. Да, The Killer. Бухлыка хамы сөйләвит кинем вторая жизнь уводит. Тахыбытар атта. Касты футболда была. Но мен хангар бедем. Драма, он на комедия. Там про какого, короче, старика занудный душнила, кынжалас огонер. Соседтары пиздец шумный жанр көрелер. Ол бухлыка бәтіне дыры хатырин. Постоянно уянары гандара кемірді ханкелер. Бля, заебал, енер тахарунда. Соседтарын гидер разбирайся. А Том Хэнксак ходы, да. Но когда мамна көрбәт, Том Хэнксак скучно. Тосковая. Вот это немецкий оригинальный вообще пиздец забис. Переводчик. Переводчик 2020. Там, который в Вулкане. Вот сам переводчик, да. Жестко мужик. Гигачат этого года. Я мало фильмов посмотрел, короче, в 23-м, поэтому для меня, наверное, это будет Джон Уик 4. Джон Уик 4 понравился тем, что фильм ебать стильный, короче. Вот поэтому косплей. Олин, да. Стражи Галактики 3. Кстати, Мелтон вообще найс. Бля. Окончание, типа, вот, арки в целом. Да. Марвел, красавчики, вот, ну, типа, не сплоховали. Я согласен с тем, что это реально лучший фильм Марвел за этот год, короче. Ну, за последние годы. За последний год он точно, блядь, лучший, короче. Для меня лучший фильм года это «Одержимый злом». Ужас. Ужас, ага. Ну, блядь, советую посмотреть. Фильм хороший. Следующая номинация это сериал года. Сериал года меха Грязнядин сериал был. Грязняда. Грязня. Грязнядин сериал рассказывает историю
Ики бәвелер майгынават жанр тустырынан да оны бидестер жижиңа бидестер бай, но при этом икен бир тухаялар стадии жизни. Икен өлөктөрүн даже багыралар да, оны бидде парковка бәвелерин көрсөлөр, оны биддес бәвелерин багыралар. Оны бәвелерин нормалдык каян тасалар, всякие приколы делать. И вот именно ненависть друг друга поддерживает. Оно еще кино. Сериал нормальный, хороший. Нихуя прикольно. Конечно, Last of Us, One Piece не но недавно, неделю назад, Голубоглазый самурай. Это аниме? Это не аниме. Это мультик. Это мультик. Голубоглазый самурай, это крутой. Получается, там есть чел, он с голубыми глазами родился, а в то время в Японии, типа, белых людей говорили, что они, типа, уроды. Ну, короче, он идет мстить, вот ищет своего отца. Весь сериал такой, типа, нахуй я такой урод, батя, одите. Мультсериал Хильдейн мультсериал бар. В обществе тона. Зелевалар там, големы, манхамсылары, малары. Ну, короче, приятная такая сказка. Типа по ту сторону изгордения. Ага, ну по рисовкам, короче. Кибердеревня. А, Смотрели? я смотрел, да. Это российский сериал. помните, были на ютубе видосы, короче, типа он Кибер Россия. да, короче. Кибер Россия. Приезжайте жить на Марсе, не Да, они его перенесли в сериал, короче. Да? Это сериал стал? Ага, там они сделали прям сериал Кинопоиск в этой вселенной, это- короче. Очень много таких приколов, которые типа поймет только чувак, который живет в России. Да, короче. да. Ну, короче, хороший сериал. Да, стоит посмотреть. Да, посмотрите обязательно. Поугарать. Ну, блин, Аллах, как будто этот фанат Аллах киновселенной Марвел покажусь, наверное, но серьезно, Локи. Не, Локи заебись, ну прям вот второй сезон, Аллах, один из лучших проектов Марвел. Ну, хора Локины, тан жесткастан стилистиката тан. Ага. Барата ретро-футуризм, короче. Сериал года это, адский рай, рисовка пиздатая, сюжет хороший, персонажи интересные. Второй сезон жду, все. Номинация мульт года. Меха Человек-паук Паутина вселенной. Метеория Да. сериал. Соглы. Я тоже Метеория мультик корпитом. Я не знаю. Я тоже только это Я тоже такой. Единственный самый выдающийся минус этого мультика, потому что это не полный мультик. Да. Дига хасал гада хатам бапен, бог это хатуда или бебек сел гада хатуда. Суцуме закрывающие двери. А у тебя тогда аниме что? А? Аниме. Ну, хватит аниме. Он только аниме не хавает. По сути, единственное из полнометражек, что я в этом году, наверное, смотрел. Ну, я выбрал то «Царство падальщиков». Сериал, короче, мультсериал. Ага. На HBO Max, я точно не помню уже. Неоправданно мало хайпа получил, короче. Жестко крутой мультик. Если вот прям так описать, без спойлеров, это как будто бы серия из «Любовь, смерть и роботы», очень крутая, которая получила вот полноценный сериал. Следующая номинация это аниме. Аниме года меха. Мен аниме горбатем, но из них что-то запомнился Кот Мастер на все лапки. Сегодня снова грустит. Улган Коска Тунан, Монакини хозяйка Тунан. Просто душевная такая маленькая уютная история. Сирен, провожающий последний путь. Да. У меня тоже так же. Я мангу всю перечитал, и его посмотрел, и там, оказывается, такой, в манге я этого не ощутил, да? Такой вайб простенький щуба. Типа, чем-то «Властелин колец» мне напомнил. Так, ну, для меня Аниме это, блядь, конец Атаки Титанов. Наконец-то, блядь, Атака Титанов закончилась, короче. Типа, тебе концовка понравилась, да? я мангу читал, поэтому я, типа, ожидал, что так произойдет. В принципе, все хвосты закрыли, короче, типа, есть те, которые остались, то они, типа, не настолько важные, короче. Я немного сейчас про спойлеры, короче. История заканчивается, и там не раскрывается, откуда появились титаны. В конце финала оказывается то, что это петля. Все, что я хотел назвать, уже назвали. «Голубоглазый самурай», «Адский рай». Вот. Это были мои лучшие аниме 2023 года. Лучшее аниме года это «Магическая битва», второй сезон. Так и знал, бля. Кибертехтеда. Ну, блядь, это пиздато же. Следующая номинация. Лучшая манга Эватар Комикс. Так, меха кровавый след нятах. Осимисют заден автор. Кенеола психологической грехан курдук, грехан мангалар омартур. Ну, короче, ола история пидя запутанная, она в конце наконец-то битта ола история.
И, скажем так, нормальная концовка на битте. Эпоха сверхлюдей. Я его неделю назад открыл, вообще охуенная рисовка. Там, короче, банальный сюжет, типа Тихоокеанский рубеж как будто. Типа вот монстры появляются из воды, но вместо огромных роботов, короче, появляются люди с супер, силой, короче, я говорю, все. Персонажи мне понравились. Вообще, во-первых, рисовка классная, во-первых, способности у них охуенные. Советую к прочтению, и рисовка классная, типа, динамика жестко классно показана там. Предпочтение даю мангам, ежели мангам сейчас. Манга называется «Выбери меня». А от создателей поднятие уровня в одиночку. Вторая часть Человека-бензопилы. Вот начинается новая типа история, тоже с Дэнди и так далее, короче, с старыми героями, но она типа продолжается. Просто интересно наблюдать за героями, которые живут после событий, короче, оригинальной манги. Ну и плюс, типа, там появляются новые злодеи, новые истории и так далее. Это как будто новая арка. Да, как будто новая арка, но она, типа, ощущается масштабнее, короче, из-за того, что, типа, новая часть, типа. Я сперва хотел Человека-бензопилу 2, но раз уже рассказали, то лучшая манга 2023 года и вообще лучшая манга, существующая в этом мире, One Piece. Это Ичиро. Ну да, я даже это аргументировать не буду. Кто захочет за меня, аргументирует сам. Я не тот, за кого меня принимают. Что-то манга такая или что-то было. Я думал, ты про себя говоришь. Я не тот, кого меня принимают. Я не тот, за кого меня принимают. Это манга так называется. Да. Комедия, фэнтези, приключения. Про одного типа, который думает, что у него типа слабое тело, типа родился со слабым телом. И стана до хаятана, где жестокая убийца была. Следующая номинация «Лучший персонаж, либо лучшая вайфу». Меха-вайфу. Это персонаж из Street Fighter. В прошлом году только что увидел. Акиянтах. Именно IKI. Который кон? Пиздец крылый мувсеттердах. Просто крюху надо. Мен мувсеттерин тоқы кадырым, анна футаштарға. Қайда хамсанара пиздец крылый. Типа богомол курду, кайдары эренюн образный чужа. По пластике. Лежит просто на земле, он ползает. Короче, кат. Меха вайфу бодах персонаж семья шпиона Аня Форджер. Она какая-то. Мне сериал Аркейн понравился. Мне Он в нравится. 22-м же, нет? Нет. Он посмотрел это. Нет, мне именно персонаж вкладе. Джинкс. Джинкс, который ёбнутый. Она как вайфу или как? Почему не вай? Ну и тут Джинкс смотри. ёбнутая, блядь. Она же пацанка, нахуй. Тебе нравятся пацаны. Митака Аса из Бензопилы второй части, короче, из манги. Просто, блядь, достаточно самодостаточный персонаж. Сначала я, блядь, У нее есть сиськи? Не очень. Не очень. Про нее начинает рассказ, и ты такой думаешь, типа, блядь, типа, а где Дэнди? Типа, почему мне, блядь, рассказывать вообще какую-то левую историю? А потом, типа, история идет, короче, ты все больше и больше привыкаешь к персонажу, и потом уже ты, уже начинаешь это переживать, короче. Ты к ней привыкаешь, и, типа, она как персонаж довольно интересный. У меня есть и персонаж года, и вайфу года. Вчера. Да, Персонаж года это Локи, потому что я хуй знает, я жестко хуял там вообще. Что за тип этот чувак тянул там, короче? Ты 14-летняя девочка? Да, вот, если бы я был, 14. Вайфу года это Йор Форджер. Как она старается для семьи, то есть она знает, что она что-то не умеет, но пытается это превозмочь и сделать, никогда там мужу поперек слова не скажет, всегда за дочку. Да, я сексист, ебаный. Персонаж заебись был в магической битве, это который вулканоголовый. Да? Он из вулкана, да. Да. На фоне остальных Айдара более такой живой, что ли, хуй знает. Сколько ему пизды дали? Блядь, вот именно. Блядь, вулканоголовый из магической битвы второго сезона был пиздат. Худшая игра Меха The Day Before. Сахалар он ойнулара фантастик тен компания минтар спонсордау код вот получите суки индин. The Day Before мен не удивлен, честно. Мен бидде зомби да көрсетем, бидде кейне көрсетем открытом мире. Подам надо, блядь. Я бы хотел еще со своей стороны сказать Starfield.
Эти чай компания как могла вот так сделать, что совершенно пустая, бесполезная Сатор игра оправдывается, типа, ну, блядь, вы не так играли. Да, Вообще, да, обоскруженно, да. блядь. Они же просто сырой проект выпустили. Вообще это просто плевок в лицо игрокам. Ну которые- да, посмотри. Две игры. Те, которые я играл, и до сих пор играю. Apex и Overwatch. Одновременно я их люблю и ненавижу. Худший фильм. Блядь, мен білбәтпен қандай тұрорбын. Давайте, русалочка, короче. Говно. Я не смотрел. Ну, скорее всего, Ну, блядь, я уверен, да, что я я понял, понял. да. Тор 4. А, да, Говно да, ебаное. Он бля. в таком году фильм. Да. Тайка Вайтити, он сам признался, что нихуя не старался над этим фильмом, ему было похуй. Ну, он захайпился из этого, походу ленивым стал, что пиздец. Ну, вообще тупой фильм. Еще раз тупой это взаимоотношения молота, блядь. А, Это и правда. секиры, блядь, Бля, да. что за хуйня? Для меня худший фильм «Трансформеры. Восхождение звероботов», блядь. Сука, как кто-то, блядь, типа это одобрил, короче. Орел трансформер умерла, Горева трансформер горюет на горе. И там, бля, реально, он как будто из мема, короче, там Горева сидит, он на скале грустная, короче, и там вот как будто, типа, вот сейчас зазвучит, типа, Wife gone. ебать тупой ботом. Михаил, самый худший фильм, Миха. Бля, Ну, какие я тут фильмы написал были? Капитан Марвел 2, я его не смотрел, но я заранее осуждаю, потому что Бри Ларсона вообще не переношу. Бля, а какие фильмы вообще выходили? Не помню нахуй. Пиладис. Бля, он все это заебал. Да, Винни-Пух, кровь и мед, короче. Я смотрел. Нормально, блядь. Винни-Пух, кровь и мед. Да. Че, смотри, на Винни-Пуха же прошли эти, авторские права прошли, Ага. и теперь кто угодно может Да, снимать. это национальное достояние теперь. И там типа- сходу чуваки трешак сняли. Да. Они... Худший сериал Меха Капитан Лазер Хоук. Blood Dragon Remix тем, блядь. Это что, блядь? Я слышал. Полностью как бы да, мен просто на фоне икис монитор баха бауту, на экране лауту. Там, короче, того, гиковская обая история, Ubisoft персонажтары, типа Assassin's Creed, Beyond Good and Evil, Rayman Bar. И они, короче, друг друга месяца, короче. Там, типа, якобы батл реально начинается. Ну, кому-то понравится, а кому-то нет, мне не понравилось. Говно. Хуйня, это я посмотрел сериал про Доту. Кровь Дракона. Кровь Кровь дракона. дракона. Я вообще нихуя не понял. Мне кажется, что они жестко пытались Аркейн скопировать. Ну нихуя. И мне она пиздец как не понравилась. Вообще смысла нет, сюжета нет, мотивации нет. Тупо аниме. Ну, ради он для аниме. фанбоев. Да. Для фанбоев, Да. для фанбоев. Для меня худший сериал это, наверное, Асока. Сока де. Да, но смотри, типа он отсылается к этим, Повстанцы. к мультсериалу «Повстанцы», короче. Если ты не смотрел мультфильм, ты, блядь, весь сериал не поймешь, короче. Вот именно что начало сериала ты по-любому не поймешь. Бля, реально, я где-то серии 4, нахуй, через себя, блядь, смотрел, думал, что где-то будет интересно, короче. Худший сериал это Ведьмак 3 сезон. Ну, Да, Генри Это Кавилл говно. Так сохранно снято, я Ты не ж знаю, дебил типа. из-за Уже Вархаммера, сам да? Netflix понял, что все говно получили, что не знаю. Бля, худший сериал «Слово пацана». да, во! Кто-то, хоть кто-то упомянул, блядь, слово пацана. Потому что... Чушпа, а не Следующая номинация — худший мульт. Худший мульт человек. все мультфильмы заебались. Ронал Варвар. Я не смотрю. Ты- Я думал, Бля, это же Пиздец. старая. Не, погоди, Пиздец. новая часть, блядь, Нет, вышла? нет, Не-не-не, старый, не. я только посмотрел. А. У меня заставка сразу убила, Да, типа. да. Но мне юмор вообще не зашел, бля. Вообще нихуя не зашел. Юмор жестко тупой, как будто юмор с нашей Раши, бля, спилили. Ага. Да? Мальчик и птица. Бля, это рекомендую, сука. Ну, А почему? потом- О, Я нет, ты, такой Эбби. старый, вымыл, да, ты Эбику такая. Он уже получил вот эту всю славу, которую мог получить со всего мира, короче. И, Я хуйню сделал. да. Худшее аниме Меха Триган, которое новое. 3D-шное. Такой прикольный. Прикольно? О, Тебе понравилось? да. Нет, Ну, даже я смотрел трейлер. Как слово пацана, только в аниме. Токийские мстители. Бля, это вообще дичь ебаная. Новое которое или вообще в целом? В целом. Там такая- Дракер есть же. Да, только Дракен тащит. Остальное все говно. Да. А так, У меня худшее аниме это
Клинок, рассекающий демонов. Сука, это аргумент. Блядь, кузнецы, да? Да. Блядь, сука! Вот Сериал кузнецов. весь сериал нахуй ни о чем, блядь, короче. То есть, вот Это филлер, скажи, Да, что мама. филлер. это реально филлер, короче. Я вот просто представьте, ваши любимые герои попадают в ситуацию, короче, они их, блядь, не решают. Они, блядь, не растут на этих ситуациях, короче. Они там так, типа, декорации, короче. Типа, ситуацию решаются сами по себе, короче. Они такие, типа, Там ситуация. Он у меня, короче. Вообще, Столб Тумана же был? Он у меня худший персонаж, братан. Худшее аниме и дополнительно сразу это худшая манга. Меги дали. Два брата-близнеца. Я, досмотрел аниме и такой, такое говно скатывается, то есть, сука, вот так вот постоянно сидел. Бля, а что дальше? Начал мангу читать. И там тоже сука. Жарко с каменным. Меги дали, не смотрите, кто хотел посмотреть. Номинация. Следующая номинация. Худшая манга. Худшая манга. Михай, welcome back, Алиса Ден, Сюдзо Осими. Тот же чувак, который, помнишь, кровавый след Эппинга? Ага. Да, от того же автора. Там про геев. Да, Да, заебись, почему? Нет, про транса гея, который любит своего друга. Человек-бензопила. Худшая манга? Да, потому что я нихуя не понял, во-первых, рисовка, блядь. Кто? По сравнению с Нет. манхвой, рисовка говно. Сука. Почему? Ё-моё, Нет, я действительно? считаю, Да, такая задержка. Герой вернулся, называется. Разочаровался, да, она скатилась. Хорошее начало, да? Ебать, интригующее, короче. Такая нудятина начинается. Ты ожидаешь, да, вот прям должно идти как надо. А там идет вообще по накатанной непонятно куда. Короче, все распаляется. Затягивают. Да, короче, затягивается, там непонятно, как будто Звездные войны начинаются. Борьба в прямом эфире, короче. Я просто хочу сказать то, что это вот была офигенная манга, она офигенно начиналась, и там был момент, когда ее стоило закончить. Но она, блядь, продолжилась. И вот, начиная с этого продолжения, она мне, блядь, пиздец возненавиделась. Когда умер короче. Главгад, Худшее продолжение манги, а не сама вся манга. Ага. Это «Моя геройская академия». Да. Конец последнего 6-го Да, сезона, да, 5-го сезона. да. Если честно, И- это тоже говно. Да. В смысле, бля? Номинация. Худший персонаж. Худший персонаж меня Ирина Сергеевна. Это твой преподаватель? Нет, это из слова пацана. Она- Это ментовка. Ну, ее можно было вырезать, и ничего бы сериал не потерял. А по громке я говорил, Эрен Егер, блядь. Пиздец, долбоёб, то нах, блядь. Бля, я сделал все, что угодно, но только не то, что он сделал. блядь. Ну вот, он хуйню сделал. Он спас парадис. Он, блядь, долбоёб, Он не блядь. спас. Нахуй никому не нужен этот парадиз, блядь. Короче, бля, на смертном одре у меня, бля. Для меня худший персонаж это Муитиро Токито. Кмио. Это чувак из третьего сезона Клинка, рассекающих демонов. Туман. Стол тумана. Худший персонаж. Да, худший персонаж. Пальто. Из слова пацана. Пальто долбоёб, короче. Был хорошим пацаном, так бы и остался. Да. Фильм «Птичий короб», вторая часть. Если они увидят это, они суициднутся или спровоцируют суицид. И там, короче, есть персонаж изначально фильма. Он может смотреть, с ним ничего не происходит, но он, блядь, подставляет этим самым других людей. И из-за него вся дичь начинается. Открытие года. Михай, это Сакамото Дейс. Это манга такая. Вышла в 2021. Сакамото это главный герой. Он пухлый такой старик. Магазинчик туда, Да, магазинчик, один. который... Да, он до этого был этим профессиональным киллером, который ебашил налево-направо людей, но он влюбился, у него появились дети, в итоге он разжирел, постарел. Букида. Бросил уже Да, вот этот пухляш, ебать, машина-убийца. Эмискава приходят эти бывшие коллеги, Манхва, хотят отомстить манхва, Сакамото, Манхва. и начинается мясо, короче, грубо говоря. Вот, киллер Петра. Мама? Тоже так же, короче, Ага. тоже. Он красавчик, Он блядь. худощавый старик, да, короче, жесткий киллер. На него все охотятся. Жестко большая награда за его голову. Не случается с ним случайно, непонятно. Резко где-то возле детской площадки, короче, он прячется и резко просто встал, и он молодой. Ладно, для меня открытие года это, наверное, манга Айджин.
Бля, я Такое его охуенно. прочел, ну вот, с самого начала, я его нашел в YouTube шорцах, короче. Я его нашел и такой, типа, блядь, это что нахуй, типа. В итоге начал его читать и такой, типа, блядь, это же охуенно, короче. Саму мангу я дочитал, Там и оно было, блядь, охуительным. Да, там прикол в том, что есть люди, которые, типа, могут возрождаться. старик же там был, Да. который имя бессмертный. С группой силовых террористов, которые захватывают авиабазу, он хайыр батонок, а там бхамман халра. Он надевает, садится в этот истребитель и летит, типа, он по важным объектам. Пентагон, там, по важным объектам, который там он врезается, взрывается. Самая большая часть тела его это нога, которая там осталась. Он организуется на базе, заново садится в истребитель, заново срезает себе ногу, короче, оставляет. И также он так раз чуть ли не 10 уже повторяет. Да. Он же бессмертный, да? Надо его усыпить, короче. Он усыпляющий дротик тогда находил. Ну и усыпляющий дротик или лейтенант Хавар, да? И руку себе отрубает. Сүйреністен атаға табарлар бітті дротикадан. Атаған бұғымы разоқтавар, оны үтіне ақыр бітті. Он угудай каза, короче. Он так фул телах, он и дальше ты короче. Зеленый очень так интересно, как за том чувака. И для меня это прям открытие. В этом году мне мой друг рассказал об одном аниме, которое он посмотрел. Я его тоже чекнул. А потом еще всю мангу прочитал, которая есть на тот момент. Микки и Дали. Созданный в бездне. А для меня это открытие 23-го. Я вот так вот. Да. А я охуел. Ну, блядь, открытие прям такое... Resident Evil 4 ремейк, типа. Ремейк 4 серии. Оригинал играл. Да, 4 ремейк для меня было открытием, типа, вау просто. Да, себе тұрдысыл тугу бейхі үшіге ағаларын сіплен білек бет. Ну, типа, туг это еврей, да? Давай. Бля, можно я начну? Коносуба. Коносуба, я его жду. Первый, второй сезон охуенные. Да. Смешные. Рисовка пиздатая, персонажи охуенные. К сожалению, я ничего не жду. GTA 6, но это не в этом году, так что... 24-й скипаем. Из 24-го жду, во-первых, это Дюна 2. О, да. И Еще это Дюна, бля. Дюна охуительный, брат. Он фанат Тимоти Шаламе же. Я жду новых сериалов по Вархаммеру. Следующий. Я. Как обычно, второй сезон нет игры, нет жизни. Нет игры, нет Стальная жизни. тревога. Я до сих пор жду, блядь, стальную тревогу. Мен смыслом ждать 2024, да. Человек бензопила, полнометражка там, которая, надеюсь, ГРЗ. Да. Вот. Да. Кунг-фу панда. Бля, да, Кунг-фу панда. Экранизация Сакамото. Вот мангадан блин нахуй, что, бля, я это видел нахуй. Я вот хочу быть тем чуваком, который говорит, типа, бля, манга была лучше. Короче, мне лень, блядь, читать. Короче. Экранизация Кровавого Меридиана. Кровавый медведь, то есть... Ну, что-то знакомое, кстати. Книга. Вестерн ебаный. Да, жесткий. Дикий, блядь. Побольше хороших игр, побольше хороших фильмов, хороших экранизаций. Он на топ пар швей булга. Надеюсь, мы помогли с выбором аниме и манг. Да, гондоны. Тихо. 24-й год наступил. Я то парчугай, то поджилал. Дорогая чебун. Юрий Гатанджан. Би эхиту скутер. Мандек на запись. Мне не ободным бахасават. Обычно мандек хора би капстер был на раз ракапстеват. Иногда хайсават. Всегда как-то вот и... Потому что мне как багарон то поджилал, то парчугай. То пар вот хбе традицию эхот хам еще дигас. Подкаст Беттевана, спасибо. Кармикатер. Отпусти.